1480, Moscow's army, led by Ivan III, faced off against the Mongols across the banks of the Ugra River. But the Muscovites, armed with guns, were too much for the Mongol army. When the Mongols realized reinforcements weren't coming, they retreated. Now Ivan III was free to pursue his ambitions to expand Moscow even further. Despite the rapid rise of Moscow, it was still a vassal of the Mongol Empire. But after the stand at the Ugra River, Ivan III's ongoing refusal to pay tribute antagonized the Mongols. Yet, retribution never came. Cracks had developed in the highest levels of Mongol rule, and the Golden Horde shattered into smaller khanates, beset by infighting. So Moscow was left free to expand. Ivan III continued taking control of smaller Rus principalities by any means necessary. Some had been ruled for over 100 years by an historic enemy, Lithuania. Ivan III was determined to take them back. By 1500, he had turned Moscow into more than just a city or a state. It was an entity that he claimed represented all the Rus people. Ivan's successor, Vasily III, would fight to take back the lands from Lithuania that he believed belonged to Moscow. Prince Vasily III dispatched his Rus army to Lithuania. His goal, to capture the fortress of Smolensk and expand Muscovy's influence. The Rus needed a strong position from which to prepare for their assault on Smolensk. If the Rus could secure each village, they would have use of its military buildings. They needed to choose carefully which village to take first. Огонь в нашей есть!
The Rus took the first village, giving them a base from which to advance. The village of Vyazma had supported Smolensk with well-equipped infantrymen. Что велите? Копейщик идет. Укажи дяку приказ. Силу слушать. Разрешите. Куда стрелять? Сие не брать, но отдохновение есть. Куда направляться, Ротай? Двигайтесь на бег. Куда направляться? Эти трудницы надо мне соть. Иду, куда велено есть. Я построю сие. Готов, есть им потрудитесь. Сие построю скоро. Дайте мне работу. Начинаю строить и сейчас. Что накажете? Базаратаи, направляюсь и куда наказано есть. Базаратаи, скачите купно. Слушаюсь. Трудитесь, она. Наказ слушайте надобно. Начинаю строить и сейчас. Трудитесь, она. Сие построю скоро. Что накажете? Я построю сие. Базаратаи, в путь идти надобно. Исполнено будет. Трудитесь, надобно. Я построю сие. Что накажете? Начинаю строить и сейчас. Иди, трудницы, надо внесуть. Начинаю строить и сейчас. Базаратаи, наказывай! Базаратаи, путь идти надобно. Что накажете? Иди, трудницы, надо внесуть. Я построю сие. Готовь и туда уже направляйся. Построено есть. Копейщик готово есть. Приготовляйтесь, а наказы исполнять. Слушайте, войны! Идем, войны! Ладницы смели и готовь строй, держи дела. Трудитесь, а надо мной. Сие построю скоро. Войни, так слушайте, на газе нас делится. Базарат сделано будет. Базаратаи, наступай. Базаратаи, двигайтесь и напряжь. Построено есть. Приготовляюсь хлеба ради. Парень, напряжь! Сил одним живу службу. Приготовляйтесь, а наказы исполнять. Yeah.
The Rus advanced, taking a second village. The village of Yelnya had a long history of archery expertise. Люди, трудитесь и приуготовляйтесь. Начинаю строить сейчас. Патницы смели и готови суть. Приготовляйтесь. Наступаем. Готовы есть, а люди приготовившиеся. Сие построю скоро. Я построю сие. Надобно. Да. Иду трудитесь в поле. Люди, приготовившися. Сие построю скоро. Добро. Иди трудницы на... Люди, приуготовляйтесь и наказы слушайте. Я построю сие. Выступайте доблестно, воины! Обрежь! Ворог ожидает! The Rus now controlled three outlying villages. The village of Roslavl was strong in the training of cavalrymen. Controlling the outlying villages gave the Rus army a wealth of resources, allowing them to begin planning their assault on Smolensk. Two vital trade routes kept the fortress of Smolensk well supplied. So long as these routes remained active, the Lithuanians could launch counterattacks against Vasily's forces. A Rus ally had stationed cannons in the village of Krasny. If the army could get to the village, they could add the cannons to their arsenal. Господи!
were nearing the village of Krasny, where Vasily's ally had stored a stockpile of cannons. However, Lithuanians had already captured the village and had it closely guarded. The Rus were unable to eliminate all the Lithuanian traders. The well-supplied fortress launched an attack. Thank you.
Войско! Наказа уходим, Лин! Ожидайте наказа! Франис уничтожила сапоги! Она несут набрать! Наконец-то! Ожидаем наказы! Пустите меня набрать! Отбойник! Брани приуготовляйтесь! Оружие суть исправно. Ожидаем наказы. Что уничтожите, прикажете? Какие наказы для оружия суть? Надо то дело делать. Задача выполнена. Приду путем, верно? Наказ ваш исполнен. Пойду, куда накажут. Исполню наказ ваш. Приду, куда наказано есть. Да будет так. Так сделаю, як и накажете. Иду путем истины. The ruse took hold of Krasny, adding a battery of cannons and a valuable research center to their forces. The ruse destroyed the Lithuanian supply caravan, beginning the process of starving out Smolensk. If the ruse could stop all the supplies, they would ensure the army within Smolensk remained weak and unable to send out attacks. Слушайте все. Сейчас наказом... Слушать напрямую. Вас не несут.
Часу. Часу накажете. Блюду. А еще построено, будьте исправны. Возведу все, как прикажете. Слушайте. Идем поскору, все. Возведу все, как прикажете. Сделают. Люди готовы, суть, и ждут дела. Слушайте все, сейчас наказы будут. Слушаюсь. Блюду, аще построено будет исправно. Сделаю. Исправляй. Готовы, если к делу нужно. Блюду, аще построено будет исправно. Ждет победа! Оружие наше оружие! Готова служить. Мегом там буду. Строй, слушайте все. Новые наказы, суть. Войны, приказ новый есть. Дядя Сара, не ожидает нас. Орудия усад, войны идут с орудиями. Наказывайте, сделаю все. Дядя Сал, брат, у нас щиток! Я мощный приказ! Будет для меня приказ? Возведу все, я не приказ. Лучники конные готовы к брани! Лучники конные, напряг по скору! Лучник конный ожидает атака! Часу накажете! Возведу все, яко прикажете! Седлей набрать готов есть! Парень, стреляй исправно! Vasily's men cut off the western trade route, tightening their grip on Smolensk. Ожидайте наказы наши лучники, снаряжение берите на прежь по скору. Есть ли наказы луч? Скачи, родимые. Несть сон, несть отдохновение. Ору землю, воздух добрый, полезен есть всегда. Готова служить. Люди, надо на дело правите. Есмь к делу новому. Блюду, а еще построено, часо накажете. Готовы есмь к делу новому. Двигайся,
Идите, куда велено есть. Послушай, пьеси, словеси киждому. Ищу помощи! Сокрушают мы! Тихо, повинуюсь, наказ. Укажите цель, орудие. Наказ ясен есть. Двигаем орудие. Готовность полная есть. Приносим орудия! Слушайте наказ, воины! Наказ новый есть, воины! Велено прийти на бег! Наказывайте, сделаю все! Откройте надо... Есть сон, есть отдохновение. Часу накажете. Люди готовы, суть, и ждут дела. Возведу все, як прикажете. Готовы служить. Люблю трудитесь в поле. Возведу все, як прикажете. Платность. Орудия осадные готовы. Надо все делать. Орудие в сердниках. Не мните. Да. Приемно будет так. Приказано. Орудия усадные. Воины идут за орудиями. Укажите. Стрелять. Стрелять. Супостави спутанный грудь. Позоротая предприятия. Не разорвать. Покоряемся воле вам. Гряду куда накажем.
Приготовляйте пищаль на брань! The ruse cut down all the traders, stopping any attempt at resupplying the fortress and leaving its garrison weakened.
Иду путем истины. Да не празднуйте! Внемлите наказы новые судьи! Она... Наказы слушайте, воины! Обрежь, мыслите о части! Кого стрелять будете? Слушайте наказ, воины! Есть сон, нет. Слушайте все, сейчас наказы будут. Bruce's firepower, and the force of overwhelming numbers, the army had breached the mighty walls of Smolensk. All that remained was to eliminate the Lithuanian army in the city itself. Слушайте наказ, воины! Да не празднуйте! Наказ слушайте!
With the capture of the mighty fortress of Smolensk, Grand Prince Vasily III had succeeded in retaking the ancestral lands of the Rus. Muscovy's rise to dominance was gathering pace.